Мальчики и девочки, всем здравствуйте! Вы на канале Марочка и компания. Представляете, захожу сегодня на кухню, а там вот такие глаза. Маркиз, ты как сюда залез? А? Ты сюда как попал? Это не ты? Тебя тут нет, да? Маркиз, он вообще не реагирует. Маркиз, тебе хорошо тут сидится? Сейчас уснет. Да, похоже на то. Ты решил себя возомнить цветочком, да? Ну, ты самый лучший у нас цветочек. Самый, да. Как Леха говорит, цветочек. Цветочек. Да? Ты цветочек? Вот учись не моргать. Я так не могу. У нас, друзья, на улице шквальный ветер. Время идет, а я никак не могу высадить свои растения на клумбу. Кстати, сегодня 19 мая. Всех с Днем Пионерии! На прошлые выходные были сплошные дожди, на эти выходные сплошной ветер. Послушайте, как он ревет в дуэте с Амуром. Это наш дом, кстати. Что? Брызгается! На берег мы пришли, чтобы набрать песочек и камушки для моего суккулентного сердца. Сегодня ветер сильный. А Элька составила нам компанию. Она никогда не против такого мероприятия. Что достать? Ух ты! Сердечко! Смотрите, вон там на горизонте, прямо напротив нас, находится коса. И ветер вздыбливает песок. Видите, там аж дымка. А это песок. Мы вернулись с берега и осматриваем наше подоконное пространство. Здесь тоже гуляет ветер. Ну, помаши еще. Ой, ой, всем привет! Ветер, по-моему, усилился еще сильнее. Эх, наши растюхи, вам бы день выстоять, да ночь простоять, да еще, наверное, день. Высыпали на наше суккулентное сердце речной песочек. Вместо граблей. Ага. Накормили нашего краба ракушками. Он довольный. Ой. А выпучил. На следующий день ветер стал чуть потише, но не утих. Но мы все-таки решили высадить на клумбу суккуленты, ведь они невысокого роста и им не так страшны ветровые нагрузки. Вот что осталось от моего вчерашнего розового тюльпана. Все лепестки по ветру, но эти держатся, не раскрываются, правильно делают. А этот все разметало, разнесло, растормошило. Вот. На калину тоже жалко смотреть. Тряпочки болтаются, цвет весь сорвало. Моего голоса, наверное, не слышно. Ветер, ветер, ты могуч. Вот такие у нас ветреные новости. Ждем у моря погоды, вернее у Амура. Всем удачной новой трудовой недели и до новых встреч!